Станок для обработки импоста фирмы Гема, модель Outage, год выпуска 2007, производство Италия. В хорошем состоянии, полностью исправен. Станок этот с изменяемым углом прижима и с системой охлаждения фрезы. Бак от нее с эмульсией. И сама форсунка распределительная. Быстросъемный шпендель 32 диаметра. Диаметр 32 миллиметра. Продемонстрируем работу пенного режима. Нажимаем кнопку. Фреза выкрутилась. Все подается. Подача фрезы ручная. Кружок закрывается.